Толкового валяния для создания авторской куклы с применением капрона и синтепона приведет вас в мир нового увлечения, а поможет вам в этом Творческая Мастерская Петровны. Откроет перед вами новые возможности в продвижении вашего творчества. Свой опыт и знания по созданию каркасной куклы я передаю с удовольствием. Подписывайтесь на мой канал, вступайте в мои группы в социальных сетях, и мы будем работать вместе.